самолет азербайджанских авиалиний вообще не должен был оказаться на территории Казахстана. Он летел по маршруту Баку-Грозный, с другой стороны Каспия, но из-за тумана аэропорт Грозного не принял борт. Судно перенаправили в Махачкалу, но по некоторым данным и там самолет не приняли. В какой-то момент экипаж подал сигнал СОС и попытался дотянуть до аэропорта в Актау, но что-то пошло не так. Что именно, пока точно не ясно. Все члены экипажа погибли, вот это известно. Еще по информации Минтранспорта на борту кроме азербайджанцев и россиян и граждан Кыргызстана были и 6 граждан Казахстана.